куда они на Курск там наступали ваши всех их с... тряпками погнали наделали кучу топов из твоих э, соотечественников а ты вообще не подготовленный ты новенький ты свеженький когда ты в рулетке зарегистрировался прям интересно ты прям розовенький такой аж с плиты с духовки свеженький не, не, не. ты серьезно ты серьез... Отвечаю, поздравляю тебя с прецедентом. За всю историю существования человечества это пока что первый и последний случай, когда иностранные войска зашли на территорию государства ядерного, которое обладает ядерным оружием. Более того, в, скажем так, вашей доктрине военной написано, да, что при защите своей территории надо стрелять ядерной бомбой. Вы ей не стрельнули. Почему? Наверное, справляетесь конвенционно. Но почему-то 8 месяцев. Нас дураков жалеют, на самом деле. Нас дураков жалеют. А вас да. умников убивают. То есть вы настроили высокотехнологического оружия, а потом ваши куряне плачут. Вот плачут просто. Пла вот э, мертвые лежат на границе срочники, а куряне плачут. Да. Вот Потому что начал. вы нас жалеете. Я же говорю, ты свеженький, ты прям вот еще а, горячий. Там я там, даже. Знаешь, очень, знаешь очень я вот так тебя съел, и ты, много. и ты горячий. Я такой. Аж горячо, аж хочется куда-то выплюнуть горячее. Ты такой аж свеженький с плиты. Ты серьезно? Ты такой дурачок э, записной. Аж, блин, интересно пообщаться. Ты же не с Америкой воюешь. Вы же напали вероломно на государство, которое обезоружили будапевским меморандум. Вы же нас защищать обязались. И на нас напали. Вот как? Никого на вас. И ты гордишься тем, что за 8 месяцев, а до сих пор... Теткина, теткина с под контролем украинцев. Ты знаешь, это или нет? Что на сегодняшний день Теткина под контролем украинцев. Ну, нет, от... это ненадолго. А что ты не говоришь, что это маленькое село? Вот Оно же маленькое, и люди там маленькие. Они налогов платят это мало, и поэтому их надо не жалеть. Украинцев надо жалеть. А людей, россиян, которые платили в бюджет, чтобы их обороняли, защищать, жалеть не нужно. А почему не жалеть российских матерей? Если есть орешник, вы же его для чего строили? Чтобы люди не гибли. Чтобы одна ракета решила то, что будет решаться сотнями mm -hmm. жизней. Почему вы сотнями жизней э, гоните, ваши солдаты гибнут, ваши матеря плачут, ракета стоит в шахте, а украинцев вы жалеете? Что ты ждешь? Давай дальше мочи. Правду, матку. Ну хорошо, хоть ты признаешься, на это действительно нечего сказать. Абсолютно нечего.